переходим к тому, как я подшиваю подошву или как мы подшиваем подошву. Практика у нас у всех своя, собственная. Есть некие приспособы, допустим, вот как вот этот дырокол. Можно им пробить отверстие, выбрав нужный диаметр под вашу иголку, пройтись по периметру. Изначально что я делаю? Я беру кусок кожи к готовому изделию, прикладываю, обвожу, формирую подошвочку, потом уже приступаю к корректировке, если необходимо, смотрю, как она у меня легла, нравится мне, не нравится, начинаю корректировать. Далее пробиваю отверстие, если мне это на данном этапе удобно. А частенько я пользуюсь обыкновенным шилом, оно мне почему-то очень нравится. Я сажусь на диванчик после трудового дня и просто прокалываю. Рука уже отработана. И вы знаете, у меня шаг получается уже отработанный. То есть вот мне очень быстро это нравится. Удобно. Далее, какие нитки применяю? Конечно, синтетику. Конечно, такие плотненькие достаточно. Так как я пришиваю подошву цыганской иголкой, соответственно, в ушко стараюсь подобрать ей ниточку саму. Ну, такую достаточно. Она, не оторвешь ее при всем желании. Эксперименты у меня спрашивали неоднозначно, даже на выставках были такие вопросы. А вот в процессе шмыгания по полу, как вообще нитки себя ведут? Да нормально. Порой снашивается где-то боковинка, еще что-то, а нитки с подошвой существуют длительный период времени. Ну вот по поводу, если есть вопросы. Шов. Шов простой, может быть, знаете какой? Вот обыкновенный через край, то есть наверняка, вот вы знаете, обыкновенный. И есть вот, как Ирина меня научила, и, кстати, он у меня прижился, и мне очень нравится. Вот он, допустим, да? То есть в одно отверстие 2 раза попадаю я иголочкой, и получается вот такой шаг. Да, да, очень нравится. Он, вы знаете, даже декоративно смотрится очень приятненько, симпатичненько. Да, у Ольги. Здесь вот это я не освоила, хотя вот несколько раз. Не получается. Здесь вот маленький шаг между отверстиями, и видите, какой интересный шов. Не видно, да? Давайте я вам дам в руки. Хотите, передам? Да. И получается тоже достаточно симпатичный такой вот ход, как бы вот иголочка прошила на машинке, как будто мы прострочили. Вперед иголку, вот Ольга подсказывает. Ага. Нет, а можно дойти, например, с пятки? Можно, элементарно, можно. Можно, не вопрос. Да. По поводу кожи. Ну, желательно, так как у нас все-таки изделие из натуральных волокон, хочется и натуральное что-то пришить снизу. Можно использовать латекс. У меня с ним жизнь как-то не сложилась. Я попробовала, ноги стали прилипать к моему ламинату, и как-то я от этого ушла. Вот, что-то не мое оказалось. Но это опять, это пристрастие каждого из нас, наверное. То есть вот кто к чему привыкает. Дома иногда использую каюсь. У меня есть эко-кожа. Мои домашние ходят в эко-кожу. Ну, купила когда-то, куда ее теперь девать? Она в таком шикарном состоянии, выглядит как натуральная. Своим пришиваю. Носится также великолепно, не хуже, чем обыкновенная кожа. Не стирается. Магазин есть, подскажу вам. Вы знаете, иногда варьирую. Почему? Потому что иногда покупаешь лист кожи, а изнанка лучше, чем лицевая часть. И получается, что лицевая часть уходит у меня к донышку. А изнанка порой как замша смотрится. Просто великолепный даже вариант получается. Покупаю. И я, и девочки, мы ездим в магазин. Называется он «Спиранса». «Спиранса», да. Рижский проезд, дом 3. Это, в принципе, магазин для фурнитуры. Фурнитурный магазин для не только обувщиков, нет, не только для обувщиков. Там большой выбор кожи разного, ну, для разного творчества, видов творчества. Я имею в виду не только как... Ну и профессионалы покупают. Я уже обращала не один раз внимание, что и профессионалы приезжают, там очень хорошая кожа. И мы тоже, девочки, вот ездим, покупаем, называется «Свиной спилок».
Ближайшее метро Маленковская станция, либо метро от Алексеевской можно доехать на 714 автобусе. А подешевле в этом? А не толще она это тоже? Она бывает тоже разной толщины, да. То есть листами 2 рубля 80 копеек дециметр, правильно? То есть можно купить и подороже, все зависит от вашего кошелька, от ваших возможностей.